22 червня на меморіалі Вічний вогонь відбулося урочисте покладання квітів з нагоди Дня Скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. В заході взяли участь ветеранські організації, представники місцевого самоврядування, депутати та пересічні громадяни. Був найтрагічніший день пожалуй, в історії Совєтського господарства. 190 дивізій фашистської Германії напали на Совєтський Союз. Конечно, сдержать эту огромную массу на представьте без 190 дивизий практически невозможно было. Но сопротивление было действительно героическое нашего народа. Много было неприятностей, много было непорядков. Но тем не менее, вспомним 1418 дней и ночей. Мы все равно пришли к победе. Трагедия была задета и наш город. Буквально два месяца спустя с начала войны город был оккупирован. Киев был оккупирован 19 сентября, а город Баганец был оккупирован 17 августа. Вот с каким напором фашисты рвались на город. Поэтому мы сегодня собрались для того, чтобы отдать дань уважения нашему народу. Дать уважение и поклониться тем, кто погиб в первые минуты, в первые часы той страшной войны. Мы никогда не забудем подвиг этих людей, которые принесли Через 1418 дней к нам победа. Церемония традиционно продолжилась на березе Каховского водосховища, где представники Рады ветеранов места спустили на воду памятные венки. Мы счастливы тем, что мы знакомы с представителями, с поколением героическим, это с вами. Кто непосредственно принимал участие, кто знает и воспитан на рассказах своих родителей о героическом прошлом нашего народа. И я вам желаю сегодня всего самого наилучшего, пускай дни ваши будут еще долгие и наполненные только миром, для того, чтобы в такие дни мы собирались вместе с вами, с нашими внуками. И те рассказы, та память, которую вы храните, она должна быть, как сокровищница, передана нашим внукам, чтобы знали, как любить как бороться, как отстаивать и как выжить, как дожить, да, сидим, не потеряв в себе человека, для того, чтобы они сохранили мир, нашу маленькую планету и, конечно же, и город в первую очередь, и нашу Украину. Так уж сегодня активисты ветеранского руху відвідали места боевой славы в місті Запорижьей, и та поділилися с під во время заседания клубу за круглым столом.